Добрый день, дорогие зрители. С вами студия Саенко ТВ и ведущий Сергей Саенко. Сегодня мы находимся возле здания Национального банка Украины. И вот я хочу показать, какие машины-миллионники стоят возле этого коррумпированного здания. В то время, когда финансово-кредитная система банковская летит тартарары. Какое скопище машин стоит возле национального банка только вчера показывали э, только вчера показывали как 35 военнослужащих э, одной из бригад украинских вооруженных сил голодные грязные пришли в Николаев требовать человеческих условий для существования эти люди не имели ни туалета ни питания, ни бани. Даже воду они топили из растапливая снег. Дрова им предлагала командование завози за свой собственный счет. И вот сейчас мы находимся возле Национального банка Украины и видим, где эти деньги, которые не получают защитники Украины. Вот они где. Вот где эти миллиарды. Вот где разворованные миллиарды. Вот где эта банда находится, которая забрала деньги у украинцев, у защитника Украины, которая выводит миллиарды за границу. Вот мы смотрим еще, какие машины проезжают здесь. Пока эту банду, которая сейчас пришла к власти, народ Украины не отбросит от кормушки, как клещей, наша Украина обречена. Обречена она на нищету, ограбление и поражение в войне с Путиным. Это закон нищая страна не может победить Россию, даже учитывая то, что все силы государства будут направлены на войну, поскольку финансовые потоки все раскрадаются и все направляются на тех воров, которые находятся сейчас при власти и которые сидят на финансовых потоках в Украине. Делаем выводы граждане Украины.